Мы с братом сегодня пришли на море и увидели это. Море просто бушует, сейчас очень холодно. У нас там дом. Я не знаю, что говорить. Это мой брат. Я сейчас попробую туда же. Но волны огромные. Волны огромные. Я не знаю, что Ярослав делает. Ярослав, иди обратно. Или до туда хотя бы дойти. Просто я уже сделала пару фоток. Ну все, мама его убьет. Ярослав, иди. Ну все. Не ругайся. Не ори. Не ругайся матом. Ярослав, пошли обратно. Это ужасно. Вот тут раньше было вот. Сейчас покажу. Это тина. Вот наши следы. Раньше. Ой, сейчас. Вот была. Вот посюда вода. Вот где я кипла. А сейчас просто на несколько. На 30 больше. Он просто поднялась вода. Сегодня прилив. Вот до сюда было. Сегодня до сюда должна волны достигать. А так Ярослав хочет до туда добраться. Вот. У нас сейчас дождь. Ой. Ну, посмотрите на него. Уходим, капитан! Уходим, капитан! Что вы там на моей блондинке? Это закусан? Нет. Вот смотрите. Короче, вода поднялась. Очень сильно. Вот, вы видите? Не, ну вы видите. Ручей. Ручей. А я сюда. Я его закапываю пометом. У меня уже рука замерзла. Нет, я не знаю, что нам тут делать, но просто захотелось. Я думала, что не так будет. Раньше, вчера было солнце, а сейчас тучи и дождь идет. Да в какую погоду, Ярослав? Мне кажется, я сегодня утону. Я просто утону. Наш корабль где-то так. Я обратно. Ты какой человек экстрим? Скажите, зрители, поставьте лайк, полите подписку. Реально, Ярослав говорит, ставьте лайк. Пожалуйста. Подписывайтесь на канал. Я с вами должна прощаться. Пока.